Всем добрый день. Отпуск продолжается. Вот мотосестра выходит из пучины морской. Накупалась. Море замечательно. Помаши рукой. Вот. Пошла снова. Не слышала, наверное. Вот. Тихо говорю, а то люди везде. Море вообще чистейшее с утра. Вот. Так что все хорошо. Отпуск продолжается. Загораем, отдыхаем. Вот плывет назад. Наверное, уже накупалась, давно сидит. О, приветствую подписчик. Мотосестра Лена, во. Ох ты. Ох ты. Так что всем привет.